З нами на е, телефонному зв'язку адвокат е, української льотчиці Надії Савченко Марк Фейгін, який заявив, що він готує свою клієнтку до суворого обвинувального вироку. Це може бути е, 25 років. ув'язнення, попри те, що адвокати, безумовно, доведуть невинуватість Надії під час суду. Марк, доброе утро. Спасибо, что связались с нами. Да, здравствуйте. Доброе утро. Неужели действительно нет больше никаких вариантов? 25 лет этот прогноз, скорее всего, станет реальностью. Но видите, какая вещь. Э -э об этом заявляют э органы следствия, которые, э -э значит, э -э безусловно, будут э -э настаивать на виновности Савченко, как который будет поддерживать, э поддерживать э -э обвинение в суде, значит, прокурор. Поэтому мы исходим самую худку, поскольку... Для, так сказать, надежды на то, что дело прекратилось без полной невиновностью Савченко, они не оправдались, хотя, несмотря на это, мы представили все исчерпывающие процессуальные материалы, которые свидетельствуют об этой невиновности. Доказательство это невиновность активина. Савченко, конечно же, не переходил в границу, Савченко не корректировал в положения, поскольку попал в студену за 2 часа до гибели российских журналистов, особенно последние экспертизы, которые мы с помощью Киева провели уже по окончании уголовного дела с материалами, которые в нем собираются, дают безусловные основания для, для очень этого дела даже на ранней стадии судебного следствия. Тем не менее, я просто вижу, что атмосфера политическая, она такова, что... Кремлю выгодно из пропагандистских целей назначить это наказание. Это не только в деле Савченко, но и в Сенковой Польченко тоже то же самое. не то, чтобы конкретно по Савченко касаться и, и такая практика, политическая практика Кремля, задуманная для пропагандистской Чем украинские дипломаты будет происходить? Поэтому я считаю, что лучше подготовка к более худшему сценарию, а дальше посмотрим. Во всяком случае, суд пойдет. Совсем не по тем лекалам, не по той системе, которую крем Нас подводит телефонная связь. Но мы поняли основную мысль вашу. Поэтому последний вопрос как можно вообще подготовить клиента к такому, к такому решению? И говорили ли вы уже с надеждой об этом? Как она реагирует, что говорит об этом сроке? нет, нет. Понимаете, это не вопрос того, что значит, она будет бывать этот срок, если, допустим, она будет сидеть все эти 20 лет. Речь не об этом, а речь о борьбе. То есть, это прибавление будет одномоментной, потому что Россия не бывает оправдать на приговорах, а там на карте не бывает приговоров, которые основываются на законе по политическим делам. А, а готов бороться и ни в коем случае не сдаваться. Это самое главное. Как я и раньше говорил, сам сейчас скажу, 20, 20 да, К сожалению, нам да. вас очень плохо слышно. Мы поняли основное, что Надежда готова бороться. Она это продемонстрировала. Спасибо вам большое за включение. Марк Фейгин, один из адвокатов Надії Савченко, рассказал нам про ймовірний Термін вирок 25 років ув'язнення для української льотчиці, і про те, що вирок вже написаний у Кремлі, і від суду нічого не залежить, попри те, що адвокати мають усі докази повної невинуватості клієнтки.